Здравствуйте, мои дорогие друзья, представители знака зодиака Козерог. Второй прогноз. Осень 2025, октябрь, ноябрь. Период осени– это концентрация нас самих на вопросах собственного благополучия. Много будет информации, много будет перемен, противоречивые, но новости какие-то мы можем слышать, как и до конца года, но на 26-й там еще веселее что-то пойдет. Что-то мы будем и перепроверять, да? Но я имею в виду основа всего– отстроить свой собственный островок безопасности. Это и личная жизнь, это твои вопросы дома, ну и, конечно, финансы. Потому что деньги– это один из способов взаимодействия с миром. По сути, это наши возможности. И вот представьте на минуту или включите свое воображение, мои дорогие, что вы как вот тот библейский герой, Ной, на ковчеге. Мчитесь по бескрайним просторам океана, вокруг бушующие волны, берегов не видно. Когда это все прекратится, тоже неизвестно. И согласитесь, на этот период жизни вы ведь не будете кардинально что-то менять палубу, менять мачту. Нет, вы будете ремонтировать, латать, обустраивать, чинить. Но уж точно не кардинально тут что-то реструктурировать. Вот, наверное, эти 2 месяца нас призывают как раз к тому, чтобы мы воспользовались тем, что есть в наших руках, буквально какие-то инструменты, и оттолкнулись от той ситуации, которая сложилась на данный период времени. И декабрь, если забегать немного вперед, я не вижу, что там будет что-то инновационно-революционное. Скорее всего, нет. Информация будет противоречивой, но в целом кардинальных каких-то изменений не будет. Это могут проясняться какие-то вопросы, темы, которые у нас сложатся в октябре, в ноябре. Но сказать, что это какая-то новинка, по крайней мере, это мое мнение, можно не соглашаться, я не могу. А вот в 26-м году нас там ждет много интересного. Поэтому, ну, какой-то наш фундамент мы должны отстроить. Ну или, правда, место нашей безопасности– дом. И у нас цыганский пасьянс, первая часть нашего расклада, больше карты о событиях говорят. Давайте узнаем, как ключевые, может быть, события для вас, мои дорогие козероги, с чем это будет связано. Период осени, октябрь и ноябрь. А после мы дополним на картах Таро. Чему вы будете уделять больше внимания? Может быть и так. Вот смотрите, у вас совпадает, вообще мало совпадений, по крайней мере, на начало пасьянса, пустые разговоры. Ну, есть, то есть, может быть, и обсуждения какие-то, или вам кто-то дает советы. То есть, ну, разговоров будет много, но это как будто ни о чем. Ну, может быть, и рождается какая-то истина, но, видимо, вам еще до нее, ну, как бы, или нужно дойти, или, может быть, до разузнать, что-то уточнять, скорее всего. Может быть, и люди будут тут вам много чего обещать, а по факту оно не так. Ну, зерна от плевела явно придется отделять. Смотрите, сердце, вопросы, конечно, любви в первую очередь. Может быть, это вы добиваетесь чьего-то сердца, может быть, и вас кто-то добивается переживания. Вот смотрите, тут могут быть безосновательные какие-то переживания, именно потому что советчиков со стороны моря. Вот правда, пустые разговоры. Вы будете слышать разного рода информацию, но она вас не должна ставить в тупик. И уж тем более нечего переживать. Потому что, ну да, именно из-за информации вы можете думать, а вдруг это правда? А на самом деле время все расставляет по местам. Смотрите, цыганка, да, ну, вообще это называется лицо. Может быть, просто вид, как бы, да, прообраз такой цыганки. Поэтому и цыганский пасьянс. По факту это просто лицо, значение прописано. Это та персона, которую мы еще пока не хорошо знаем. Поэтому это могут быть и на работе новые какие-то контакты, или пусть это даже учебы какой-то касается, может быть, и новые знакомства. Но всегда нам говорят, ты тут аккуратнее с этим, потому что рано делать выводы. Может быть, и новые люди какие-то входят в вашу жизнь.
А я бы сказала, это тот период, который нас призывает отстроить правильные социальные связи. Социальные связи – это наши, ну, где-то и знакомые или доверенные лица, которые при необходимости мы можем к ним обратиться, к этим людям. И здесь у кого что, у кого-то это юрист, может быть, у кого-то узкие специалисты, может быть, и врачи. Может быть, это прояснить какую-то ситуацию вам придется, и вы должны какому-то чиновнику путешествовать, да, или искать с ним контакты. Я могу предположить, вполне вероятно, на какой-то период жизни вам нужны будут эти контакты. Правда, социальные связи, какие-то нужные люди имеют значение не только октябрь-ноябрь, а с заходом на 2026 год. Смотрю, что у вас еще совпало. Вы знаете, в принципе, ведь у вас спокойное течение жизни. Мало значений. Вот основное значение – это сердце, любовь, личная жизнь, отношения, взаимоотношения. Потому что пустые разговоры ты ни к чему не переложишь. Они только какую-то смуту или переживание могут добавлять. Или вот малознакомые люди, которые тоже вам тут, как сорока на хвосте, какую-то тему, новость принесут. Вы будете переживать, а это не имеет под собой оснований и смысла. Вот я такое допускаю, поэтому будьте, в принципе, внимательны, мои дорогие козероги. Когда мало вот совпадений таких, то чаще всего это, знаете, вот какой-то ритм, именно неспешный. Вам должно понравиться, я вижу именно так. И на колоде Таро мы с вами, раз уж мы заговорили о благополучии, мы три сферы. Любовь, взаимоотношения, личная жизнь. Второе – это что в доме мы узнаем. И третья позиция у нас будет финансы. Все то, что включает в себя понимание благополучия. И пока я с вами говорю, просматриваю, что мы можем еще соединить. В нашем пасьянсе мы можем по вертикали, по горизонтали карты в крайних рядах. И вы знаете, я тоже не вижу совпадений. Нет. Поэтому давайте перейдем к колоде Таро. Любовь, личная жизнь и в целом взаимоотношения. Что нам подскажут карты Таро? Автор этой колоды Чиро Маркетти мне очень нравится. Итак, для козерогов октябрь-ноябрь, любовь и личная жизнь. Вообще это построение дома, домашнего уюта, тепла, эмпатии, наши близкие, островок безопасности, да, это тем, кому мы доверяем, это нежность, это ласка, это взаимопонимание на каком-то бессловесном, можно сказать, уровне с полуслова, с полувзгляда. Но это еще иногда и у нас, знаете, как тысяча неопределенностей. Может быть, и есть вопросы, которые в паре, или, может быть, это недавнее знакомство, кто-то может познакомиться, я тоже такое допускаю, тогда не торопитесь, не рвитесь с места в карьер, позвольте вашим отношениям развиться, узнайте друг друга, да, потому что по Луне, ну, как-то вот не все мы можем быстро решить. Может быть, и вопросы у нас всегда по Луне такие сложные, нам может показаться, что мы должны делать какой-то выбор. И чаще на классических колодах Таро две башни. Нам может казаться, что выбор или туда, или сюда, то есть направо или налево, а по факту не туда и не сюда, а нам как будто между нужно пройти. Мы пока чего-то не видим. Какая-то ситуация продолжит развиваться. Может быть, вы себе уже выставили какой-то таймлайн, что вот именно за период октября, ноября я должна там что-то решить, совершить и так далее. Но, значит, могут удлиняться какие-то сроки, а может быть даже и убыстряться. То есть однозначно не говорит карта, что то, что вы себе какой-то регламент надумали, что вот именно так оно и будет продолжаться. Есть какие-то еще вами невидимые детали, может быть, новые появятся, и вам придется что-то реструктурировать, менять себя. Может быть, ну вообще по Луне это и есть место нашей безопасности. Мы должны отстроить вот этот самый островок. Личная жизнь для вас будет иметь очень большое значение. И знаете, мой дом – моя крепость по этой карте. Более того, где-то карта говорит, среди, ну, предвратностей судьбы, среди какого-то хаоса, может быть, внешнего, мы обязаны по этой карте место нашей безопасности сохранять. Это действительно для вас имеет значение. И избегать толпы буквально.
Может быть, даже если вы оказываетесь не просто в толпе, а вот эта толпа мы можем перенести на какие-то вопросы работы, учебы, каких-то согласований. Ну, даже по работе я часто привожу такой пример, когда, ну, согласитесь, в коллективе бывают какие-то коалиции. Один, допустим, за руководителя, другой там мутит воду, там против, наоборот, да. Но вот нам ни направо, ни налево, нам нельзя примыкать ни к тем, ни к другим. Нам как будто между. Нейтральная какая-то позиция максимально, не включение. И есть у нас колода, пусть не это, да, но 78 дверей, метафорические карты. Часто кто смотрит мои видео, уже знает эту колоду. Там нам показана дверь, вот именно дверь, куда мы должны попасть. И пусть дверь такая неказистая, но именно это место нашей безопасности. Может быть, нам еще и придется что-то ожидать, вот то, что я говорила. Но для того, чтобы стабилизировать нашу жизнь, нам придется договариваться с хамелеонами. Вот примите это во внимание. Вторая карта — семерка пентаклей. Тут тоже что-то быстро не решишь. Может быть, это вы уже определились с чем-то. Может быть, подписать какие-то контракты, договоры, соглашения. Может быть, это даже, пусть это личной жизни касается, а может быть, это одновременно еще и дом, потому что пентаклевая карта. Вы планируете какую-то жизнь уже, понятно, наперед. Вот здесь есть все-таки некий момент вибрирующих энергий, но пока еще не проясненных. Может быть, это и регламент, когда нужно подождать. Но сроки, опять же, могут сдвигаться. Личная жизнь. Ну да, тут вот как будто выбор. Вы можете так думать, что задержалась какая-то, подзастрялась ситуация, может быть, и по отношениям. И словно я хожу вот от одного жезла к другому и возвращаюсь, и ничего не меняется. Хочется перемен, но пока не происходит. Но это зато вам что-то знакомо. Вот тут все идет своим чередом. Шикарная карта, вот смотрите, четверка жезлов. Это вообще карта дома, карта семьи, карта тех людей, нашего окружения, которым мы доверяем. И это как 4 столпа, это как и якорь, как и надежность, уверенность. Вот все то, что я говорила, еще даже начала говорить до карт, просто эта карта подтверждает. Зато то, что может быть прогнозировано, просчитано, вам буквально, мои дорогие, помогает. Давайте достанем карту совет тогда на октябрь и ноябрь. Здесь должно быть все по закону, по справедливости. Пусть какой-то вопрос быстро не решается, но тут дело не в скорости, а в правильности. Так, чтобы не было каких-то непонятностей, которые потом как будто всплывают, или мы потом узнаем, даже если касается, допустим, да, отношений. Здесь тоже как-то нужно правильно вот этот регламент, может быть, держать и буквально если нам что-то обещают, понимать, насколько человек готов брать ответственность, насколько мы готовы углубиться в эти отношения, насколько мы готовы долго продолжать. Может быть, и есть какие-то вопросы, к примеру, все же мы все разные, иногда по этому аркану проходят все же причины и следствия. Для тех, у кого слушание может быть в суде, да, кто наоборот уже утрачено взаимопонимание, отношений нет. По этой карте нам ну, могут о себе напоминать бывшие, правда. Или какие-то вопросы по части прежнего этапа личной жизни нам тоже могут о себе напоминать. Люди, я допускаю, вдруг появляются в нашей жизни. Ну, значит, если какой-то вопрос возник даже из прошлого или берет начало когда-то очень давно, здесь тоже максимально нужно прояснить именно с позиции закона. Потому что мы как готовимся к следующему этапу, мы словно стабилизируем, да, именно о благополучии заботимся. И когда у вас, ну, может быть, и по закону многие вопросы тоже в порядке в каком-то находятся, да, документы в порядке, например, да, это для вас тоже некоторая подушка безопасности. Тем не менее, это старший аркан, когда вот из-за этой неизвестности больше определенности вам буквально закон может помогать. Но и быть дипломатом, договариваться, скорее всего, придется. Мы что-то не знаем, вот это я сказала между. Между это и есть где-то сродни дипломатии, потому что это не есть как будто взяли одну какую-то для себя или приняли позицию, а от второй вообще отказались. Нет, именно баланс какой-то. Буквально карта как совет. И поступай так, как по закону. Вот по взаимоотношениям, может быть, вы как
на выборе стоите, вы думаете, могу я этому человеку доверять или нет. А у кого-то буквально может быть выбор, я такое допускаю. Давайте мы узнаем, что в доме. Что в доме? Октябрь-ноябрь. Вопросы дома. Умеренность. Но вообще я не скажу, что тут прям какие-то перемены резкие. А смотрите, второй аркан. Правда, влюбленная. Где? Где мое место безопасности? Вот такие вопросы могут быть. У кого-то по личной жизни, да? Все же нам семью. Может быть, вам показали. Может быть, какие-то переезды есть, перемещения, или вы хотите. К примеру, взрослые или дети хотят уехать, вы хотите уже разъехаться, жить отдельно, строить свое счастье, благополучие с конкретным человеком. Но есть еще вопросы именно жилищные. Вы будете искать апартаменты, ну, квартиру или место, где вы можете проживать. Тоже стоять где-то на выборе, потому что влюбленные, опять же, нам, как луна, говорят, сепарация только иллюзия. Согласовывать вам точно придется. И, может быть, как раз по части дома, просто это будет перекликаться, и ваши отношения, и место проживания, и конкретно где это, в каком месте, с кем, вот что-то подобное. Ну, может быть, и планы уже на будущее. Здесь, знаете, вами как невидимая сила, правда, все же старшие арканы нам и говорят, постепенно какая-то тема у вас прояснится. Не переживайте. И по части жилища тоже. Понятно, что мы-то тоже не сидим сложа руки, потому что аркан справедливость все-таки предусматривает, что мы изучаем как и законы, какие-то положения, но, может быть, и буквально, если переезд, да, предстоит, или вы такое запланировали, ну, более вдумчивый подход. Тогда буквально, если вы снимаете где-то жилье, да, значит, или пусть не снимаете, а проживаете какие-то нюансы с юридических позиций, тут тоже должны быть рассмотрены. Вот здесь уделить даже внимание мелочам, может быть, стоит. Но не для того, чтобы что-то раскопать, вот когда нет, а именно для себя что-то гармонизировать, сделать очень правильно. Но, правда, тема отношений, вообще эта карта больше о любви, мои дорогие. Хотя иногда аркан влюбленные, я тоже могу допустить, как люди из прошлого к нам возвращаются. И это не факт, что это именно то прошлое или те люди, кого мы рады будем видеть. Может быть, этот выбор и с внезапным таким дежавю или появлением человека, или сведением о нем, да, или какие-то новости о нем, здесь вас вынуждает корректировать собственные планы. Но все равно аркан умеренности, как будто вам пространство помогает. Вот смотрите, это вы сами. И по сути, даже если меня смотрят девочки, ну, значит, вы, мои дорогие, будете козерожки в таком больше мужском амплуа. Почему? Потому что это консерватор. И правда, вот стабилизировать нужно какую-то ситуацию, прояснить, сохранять что-то, безусловно. Королева Пентаклей, если мы говорим все же по полу, мы карту не рассматриваем, а этот архетип, он именно про консерватизм больше или стабилизацию, вопросы денег. Ну, королева, опять же, повторюсь, это включает в себя элемент творчества, вдохновения. А вот с вдохновением у королевы, у короля Пентаклей как раз сложновато. Но, может быть, по части дома и нужно принимать более взвешенные решения. Но не совсем тут про вдохновение. Здесь что-то нужно стабилизировать, упрочить, понять и просчитать на будущее. Вам это будет просто-напросто помогать. Но это ваши энергии. И поэтому я не вижу, что это будет для вас какая-то проблема. Давайте мы достанем карту совет. Может быть, и договариваться приходится. Да, тут изменения именно по части личной жизни. Смотрите, это карта хорошего настроения, признания в любви, каких-то радостей, приятностей всевозможных, возможностей тоже, да. Может быть, буквально в вашу жизнь идет человек, который вам предлагает вместе жить. Может быть и так. Или пусть это ваш супруг, значит, от супруга могут какие-то новости исходить. Или эта карта, если вы находитесь в полном одиночестве. Стоит подумать и расширить контакты, позволить новым людям войти в вашу жизнь. Понятно, что мы тут не мечтаем, но и не давить своим авторитетом на человека тоже будет важно, потому что вы-то находитесь в более таких прагматичных энергиях. А рыцарь кубков – это как раз о вдохновении. Может быть, не хватает этого вдохновения,
Поэтому карта говорит, где-то будь легок на подъем, или рассматривай для себя, или делай вот эту паузу, когда, может быть, и стоит совершить какое-то недалекое путешествие, словно расслабиться, уделить внимание отдыху, отойти вот от какой-то сухой прагматики, а добавить именно чувства, мои дорогие, или радости в вашу жизнь. А если вот одиночество, то эта карта как раз для тех, кто один или одна, это возможность познакомиться напрямую. Но все же зависит от нас. Если мы вот так вот словно упремся и себе скажем: а нет, вот ничего не будет. Вот почему лицо, да, мы с вами говорили, я тоже сказала, как новое знакомство может быть. Но да, вот время какое-то должно, наверное, пройти для того, чтобы мы узнали друг друга лучше. Поэтому выводы не торопись делать. Карта тоже рыцарь кубков не предусматривает, что мы встретили человека и прямо там на десятилетие. Но нас карта просто призывает: вдохновись моментом. Но, видимо, от консерватизма все-таки нужно отходить. Хотя я не могу сказать, что он вам не помогает. Но, может быть, вот так вот вам соединить разные энергии. Где-то вы можете чувствовать, как будто меня жизнь заставляет как раз быть более прагматичным. Но на время мы и забываем вообще про полет души, про какие-то перемещения, про какие-то радости жизни. Ну, вспоминайте тогда, мои дорогие козероги, финансы. Зато по финансам помогает, да точно помогает. Здесь могут быть как новая работа, или вы для себя можете обдумывать новые способы заработка. Вообще по этой карте мы раскрываем свои таланты. Не отказывайтесь от каких-то идей, если случайно какая-то идея посетила вас. Тут явно есть смысл что-то просчитать, а не отмахнуться. Вот почему, наверное, нам дважды как будто, да, на дом. Может быть, это та идея, которая касается работы на самого себя, работы на дому. Или когда работа из любой точки мира. Мы можем тут что-то изучать. Или надумайте овладеть каким-то ремеслом, скиллами, навыками. Это то, что нас не заставляет сидеть за партой буквально 5 лет, да, в университетах, а то и дольше, смотря на что мы учимся. А это то, что нам дает возможность через несколько месяцев уже стать специалистом, пусть на начальном этапе, но зарабатывать деньги. Вот правда, денежная составляющая и будущее для вас очень важно. Может быть, даже как вторичный доход. Но вот уделите внимание изучению чему-то, как будто вам это будет помогать. Кто-то, может быть, будет осваивать новые технологии попросту, да? А мы ожидаем новые, что системы взаиморасчетов, они могут меняться. Или какие-то новинки вообще, в принципе, будет пересматриваться что-то. И вам тоже, ну, смотря у кого чего касается, у кого-то это как новый навык совершенно, да? Или когда вы раньше, я для примера, чтобы вы правильно меня поняли. К примеру, меня смотрит разный возраст, кто-то пенсию, допустим, ходил получать или какие-то выплаты, вы ходили получать, ну, вот именно как кэш в руки, наличными. А здесь вам будет сообщено, что нет, теперь это все прекращается, теперь нужно осваивать какой-то сервис, да, или какое-то приложение буквально финансовое, да, чтобы понимать, как это все работает. Ну, у кого-то даже так банально. Вот посмотрите, нулевой аркан. Мы действительно чему-то должны научиться. Мы это не отменим. Элемент новизны на деньги именно. И это может быть как прообраз новой работы, нового интереса, какой-то занятости, нового даже творчества. Мы можем ведь себе сказать: нет, это мне показалось. Или это какая-то глупость. Не откажитесь от чего-то. Да, просчитывать тут нужно. И вот тогда вам помогает буквально вот этот консерватизм. Что еще на финансы? Тут вы даже вместе в паре. И неважно, супруги вы или это какая-то дружба, но именно пара, может быть, и прежние какие-то контакты. Здесь можно, ну, как задумать какую-то тему и развивать вместе. Все-таки шестерка как раз кубков это предусматривает. Может быть, и прежний какой-то человек. Или иногда это карта ностальгия. Мои дорогие, какая-то тема была вам прежняя интересна, но вы ее не успели додумать или приняли, что нет, этому было не время, не место. Вот здесь может вернуться какая-то действительно тема, вопрос, которая была интересна когда-то, именно на деньги. Или какое-то предложение.
может быть, о чем вы даже мечтали. Но тогда было не суждено этому случиться. А здесь как раз будет какая-то реальная возможность. Но тоже ведь эта карта часто говорит, что мы правильно взаимодействуем. Очень добрая карта. И для вас финансовый вопрос буквально может быть какой-то есть конкретный человек, который вам может каким-то образом прояснить либо ситуацию, каким образом зарабатывать деньги, да, если мы говорим вторичный доход из дома, или в разговоре с таким человеком вас может заинтересовать дополнительный доход, и вы подумаете или узнаете, что кто-то из ваших знакомых умеет зарабатывать вот как-то дополнительно, именно работая, ну, на дому. И вы можете просто подумать, а почему бы и нет? Дай-ка я тоже попробую. Вот все-таки нулевой аркан новизны. И вроде как контактное лицо какое-то есть. Или пример какой-то у вас по этой карте будет. Или какая-то задумка прежняя. Так вот, я и поэтому и говорила по первой карте, не отказывайтесь. Тут есть возможность альтернативного заработка. Точно. Ну или вторичный, может быть, доход. Давайте мы карту совет. О, да правда не отказывайтесь. Хладнокровие, конечно, безусловно. Тут не должно быть каких-то эмоций, мои дорогие. Но, видимо, опять же, к королю Пентакли возвращаясь. Ведь он великий практик, правда ведь? И маг-то тоже великий практик. Это не про магию, а это про холодный расчет. Вот есть какая-то тема по работе, которая более чем интересна. Она вам поможет такие таланты, может быть, в себе раскрыть, о которых вы даже не подозревали. Решить финансовую проблему, правильно с кем-то договориться, про взаимодействовать. Ведь маг, мы говорим, иногда манипулятор великий. Но, видимо, если вы с кем-то договариваетесь или аккуратно разузнаете, как, что обустроить, предпринять, какие первые шаги сделать, или как-то улучшить, разобраться, может быть, в каком-то денежном вопросе, то вам как будто Вселенная помогает, мои дорогие, потому что вам действительно пространство Вселенная подает, ну, вот такие энергии, когда у вас все стихии в руках. Но это холодная голова. Здесь как будто если и есть вдохновение или желание, а маг он имеет, безусловно, много желаний, но он постоянно просчитывает, каким образом это осуществить в реальной жизни. И у него получается. Верьте в свою звезду. У вас начинается период возможностей. Но самим не плашать, понятно, и действовать тоже придется. А перед тем, как действовать, что-то продумывать, просчитывать. И альтернативные, как вот я вижу, или методы по работе, или возможности заработка, опять же, финансы. Может быть, и решение каких-то одновременно вопросов по части дома. Здесь может быть у вас увязано все вместе. И личная жизнь, и место пребывания. Может быть, это как работа, которая будет приносить вам возможность какой-то релокации, да, и переезда. Такое я тоже допускаю. Не отказывайтесь, мои дорогие козероги. Будущее уже на пороге. Вам может казаться вот так темновато, как по аркану Луна. Или вот пусть это нам даже на вопросы дома. Я говорила, аркан влюбленный, иногда ситуация выбора. Но нам как будто нужно не отказаться от чего-то, а именно между. Соединить, может быть, какие-то даже противоположности. Вы ведь маг и волшебник. Для вас нет ничего невозможного. Перекладывайте на себя, мои дорогие любимые козероги. Я благодарю за то, что вы смотрите мои видео, пишите искренние комментарии, за вашу спонсорскую помощь и поддержку моего канала. Оставайтесь со мной, подписывайтесь на мой канал и будьте счастливы, будьте любимы всегда.